Каждый второй малыш до 5 лет переносит обструктивный бронхит. Но если каждый ОРВИ превращается в борьбу за воздух, пора задать вопросы. Нормально ли это? Перерастет? Может быть, это астма? Три признака того, что ситуация серьезнее обычной. Первое – это дыхание с усилием более суток. Свист, писк на выдохе, ямки над ключицами западают, дыхание частое поверхностное. Это уже не просто вирус, бронхи находятся в спазме. Второе – то, что эффект от бронхолитиков, и он временный. То есть берадуал сальбутамол помогает на 4-6 часов, а потом симптомы опять вновь возвращаются. Это сигнал тревоги. Третье – это симптомы без простуды. Ребенок просыпается от кашля более 3 раз в неделю, смех, при смехе, плаче, свистящее дыхание. Так бронхи реагируют на триггеры, скорее всего, дело в астме. Что же делать? Первое – не ждать, когда перерастет. Обязательно обратиться к пульмонологу, к аллергологу. Обязательно пройти диагностику по возрасту. Это либо спирометрия для детей старше 5 лет, определение эозинофильного белка, общего иммуноглобулина Е, рентген, КТ, если врач заподозрит какие-то анатомические проблемы. Важно знать, да, это может быть астма, но чем раньше вы ее выявите, тем успешнее будете контролировать. И второе – это не слабый иммунитет. Проблема именно в реакции ненормальных бронхов на воспаление. Лечение существует, ингаляционные гормоны. Плюс врач вам расскажет о планах при обострении, как действовать. Сохраняйте это видео, поделитесь со знакомыми, уберегите какого-то ребенка от поздней диагностики.